Негде в тридевятом царстве, в тридесятом государстве жил-был славный царь Дадон. С молоду был грозен он, и соседям то и дело наносил обиды смело. Но под старость захотел отдохнуть от ратных дел и покой себе устроить. Тут соседи беспокоить стали старого царя, страшный вред ему творя. Созвал вас нынче, други, чтоб обдумать на досуге, как нам царство уберечь. Вот о чем веду я речь. Наседает грозный ворох. Ваш совет зело мне дорог. Что надумал старший сын? Есть тут замысел один. Надо рать убрать с границы и поставить в круг столицы. Мы же в стольном граде сём, явств и питий запасём. Враг увидит, что столица ест и пьет и веселится. Он от страха задрожит. Без оглядки побежит.
Ну, царевич, ну, орел! Враз беду от нас отвел. И глядите, как все просто! Ах, заешь меня, короста, что надумал? Ну и ну! Допустить врага в страну! Он у стен как станет станом, да как даст по ним тараном, да как пустит тучу стрел, царский терем изгорел. Спаси Боже! Ты пугаешь нас чего же? Поумерь, полкашка, прыть! Впрочем, что греха таить? Подпускать врага чего-то нам к столице неохота. Ну, а младший наш сынок, он чего надумать смог? Отступать нам не годится. Мой совет. Деньков за 30, как напасть на нас соседям, мы навстречу к ним поедем. Встретим в поле, примем бой и с победою домой. Дай тебя я обниму. Быть по слову твоему. Как же так, великий царь, кипяток меня ошпарь? Ну, а как сосед наш дерзкий, по повадке богомерзкой, нам не даст заранее знать, что собрался воевать. Ты опять? Болтун проклятый! Благо бороду лопатой отрастил до кушака, так ломаешь дурака. Завсегда мутит там воду. Образумьте воеводу. Рассердил меня до боли. Он с врагом не заодно ли? Он изменник. Для него царь не значит ничего. За родителя Радея, бей его! Держи злодею! Цыц! Мне нужен ваш совет, как избавиться от бед. На бабах одна гадалка. Погадала бы, да жалко померла. Но только пуще на квасной гадают гуще. На бабах оно виднее. Гуще лучше. Боб, вернее. За совет я все отдам. Хоть гадайте по звездам. Великий царь, знал меня отец твой в старь. В дар принес тебе я птицу, посади ее на спицу. Петушок мой золотой будет верный сторож твой. Коль кругом все будет мирно, так сидеть он будет смирно, но лишь чуть со стороны ожидать тебе войны или набега силы бранной, или какой беды незваной. Вмиг тогда мой петушок приподымет гребешок, как с просонок встрепенется и в то место обернется, закричит. Кири-ку-ку! Царствуй лежа на боку! Посадить его на спицу, сторожить мою столицу. Ну, так вот мое решение. За такое одолжение волю первую твою я исполню как мою. Верю я царю Дадону, но хочу, чтоб по закону он об этом в сей же час царский свой издал указ. По закону? Что за слово? Я не слыхивал такого. Слово царское дано, значит, дело решено.
Петушок с высокой спицы стал стеречь его границы. Ку-ку! Царь лежа на боку! Соседи присмирели, воевать уже не смели. Таковой им царь Дадон дал отпор со всех сторон. Нечего скорее. Люди, на конь! Эй! Живее! Царь к востоку войско шлет. Старший сын его ведет. Петушок, родной, спасибо. Погрозит еще что-либо? Дай нам знать, не утая. Избей подушки, мать моя. Страшно, братцы. Почему? Сам я толком не пойму. Лихо с нами не стрясется. Глянь. Сидит, не шелохнется. Может, вражья рать побита? Не проспал бы так беды-то. Вот проходит 8 дней, а от войска нет вестей. Было ли, не было ли сраженья, нет Дадону донесенья. Каб не бранная тревога, я б поспал еще немного. Среди ратных этих дел дивный сон не доглядел. Что Амелфу мне приснилось? Не припомнишь?
Сделай милость. Может, девица краса? Верно. Черная коса. Знать, за стол тебя сажала, всяким явством угощала. Уложила почивать на постель и кровать. Где ж она, моя красота? Уж не знаю. А, виновата. Беда, плохие вести. В терем вы к царю не лезьте. Спит, не велено будить. Что же делать? Как же быть? Подымайся, царь Надежа. Слышь, нельзя уж править лежа. А что? А кого? Кому? Опять? Сыграем третью рать. Время, видимо, приспело стариков пускать нам в дело. Вот морока. Что за птица? Что ей смирно не сидится? Ждут подмоги сыновья. Эту рать возглавлю я. Где шелом? Тащите латы. Ой, латы мне тяжеловаты. Ну, поищите, где висит мой любимый красный щит. Ой, чуть дышу. Заветный меч стал тяжел для царских плеч. Делать нечего, ведите. На коня меня садите. Ох уж этот петушок! Спрятал бы его в мешок. Конь-то смирен. Как корова. Нам и надо бы на такого. Ты себя-то соблюди. Стой все время позади. Войска идут день и ночь, им становится не вмочь, ни побоища, ни стана, ни надгробного кургана не встречает царь Дадон. Что за чудо, мыслит он? Вот осьмой уж день проходит, войско в горы царь приводит. Пришла. Станем браться за Дадона. Зададим врагу трезвона. Отчего же не задать? Только б нам его сыскать. Уж не здесь ли вражий витязь, братцы? Разом навалитесь. Это можно. Да вначале не пальнут ли из пищали? Верно. Всем отыдя вдаль, зарядить ядром пищаль. Зажигайте фитили.
Пойдемте, братцы. Ну, пали! Нас ты, милый, не бойся, нам по совести откройся. Чья ты? Кто? Откуда ты? Дева дивной красоты. Знай, Дадон, что я девица, шамаханская царица. Пробираюсь я, как тать, весь твой край завоевать. Вижу я, что ты шутница, шамаханская царица. Выпей, царь Дадон, до дна чашу сладкого вина. Ты сама испей сначала, мы потом. Не ожидала. Значит, встрече ты не рад, коль подумал, это яд. А ты что, старый хрыч, пялишь бельма, словно сыч? Видишь, девица стыдится. Перед нею находиться невозможно двум за раз. Сгинь немедля, скройся с глаз. Старичок, был путь твой долог, подними узорный полог. Вовсе я не стар, морщины. Украшения мужчины. Хороша ли я девица, шамаханская царица? Закружилась головка. Что-то в печени неловко. Ну а что ты, царь Дадон, пел, когда бывал влюблен? Не припомню я никак. Постарайся. Как-то так. Век тебя любить я буду, никогда не позабуду. Далеко ли ты греха? А как стану забывать, ты напомнишь мне опять. Ни почем плясать не стану. Значит, быть со мной полкану. Эй, полкан! А как же я? Что ты, горлинка моя? И хоть плясать я не умею, сам себя не пожалею. Погоди,
больше сил. Без тебя мне свет не мил. Бью тебе челом на царстве, на великом государстве. Все твое, и сам я твой. Что ж там делать нам с тобой? Как что делать? Сласти кушать, отдыхать и сказки слушать. Отвечай. Согласна? Да. Мешкать незачем тогда. Эй, полкан, труби победу! Я домой с невестой еду. Наконец и в путь обратный, со своей силой ратной и с девицей молодой, царь отправился домой. Благодетель и отец. Что для праздничка нам скажешь? Будь поближе. Что прикажешь? Мой тебе земной поклон. Разочтемся, царь Дадон. Помнишь, за мою услугу обещался мне как другу, волю первую мою ты исполнишь как свою. Подари же мне девицу, шамаханскую царицу. Что ты? Бес в тебя вернулся? Или ты с ума рехнулся? Что ты в голову забрал? Я, конечно, обещал, но всему же есть граница. И зачем тебе девица? Неужели не вдомек? Ни коня, ни кошелек. Подари ты мне девицу, шамаханскую царицу. Ты пропасть, лих же нет. Ну так слушай мой ответ. Ничего ты не получишь. Сам себя ты, грешник, мучишь. Убирайся цел пока. Оттащите старика. Как же так? Ты снова споришь? Знай же, как со мною вздорить. Пропала, будто вовсе не бывало. Охнул царь! Нет, умер он. Если это все не сон. Сказка ложь, да в ней намек, добрым молодцам урок.